совпадение случайно. Надо сильнее прижать. Бывшие и настоящие мэры, настоящий мэр города будут собирать у одесситов деньги на мост, который разрушается из-за их халатного отношения к нему. Каждая гривна пойдет на счет коммунального управления городского хозяйства. Мы, надеемся, что их не мы будем следить за, эти, за этой сотней гривен. Даже не миллион, но деньги да, немного на мост. Немного денег немного пойдет на мост, отвечаю. будет хороший Мы немного-то соберем на, на, на мост. Немного не на мост, но вообще немного денег пойдет на мост. Но мы немного собираем. То есть как бы немного так собрали, но в принципе часть из этих денег обязательно пойдет на мост. Потому а что люди дают охотно деньги, э, люди, люди, люди видят, как бы в каком состоянии мост, и поэтому они немного дают на мост. Копейка, 5 копеек и счастливо. <говорит> какая яма. Меня зовут Андрей. Я сегодня здесь, потому что проводится прекрасная акция. Призвана собрать хотя бы по копейке с горожан на тот мост, который перекрыт уже полгода. Перекрыт мэрией, он во аварийном состоянии. И он совершенно не ремонтируется, потому что мэрия заявляет, что на это в бюджете нет денег. Активисты решили провести акцию в поддержку моста и собрать э, горожан, проходящих, э, хотя бы по, по, по копейке, по гривне, кто сколько может, и передать эти деньги в, в горсовет для того, чтобы... Показать, что деньги найти. Вы часто ходите по этому мосту? По этому мосту, в общем, практически несколько раз. А довольны ли вы состоянием этого моста? же можно быть довольным. А, а вот на, насколько это? давно уже вот в таком состоянии находится этот мост? Я вспоминаю, уже наверное где-то с прошлого года. Спасибо. Спасибо. Сколько уже собрали? Да. собрали. 5 Алло, добрый день. Скажите, пожалуйста, это отдел по связям со СМИ э, Горсовета, правильно? Да. Меня зовут Людмила Гицевич из Громадской телебачения Одессы. Скажите, пожалуйста, как можно узнать, на каком этапе сейчас находится ремонт э, моста Кацебу, который на улице Бунина? Он находится на этапе согласования проекта в министерстве, поскольку это памятник архитектуры. we <laughs>